Наконец-то мы нашли средство, которое избавило моего сына от кашля. До этого папа меня заставлял есть сырую картошку. Аж 5 дней. Этот метод реально помогает, потому что мы его сами уже попробовали. И этот метод мы взяли у моей бабушки из Куала-Лумпур. Этот метод очень простой. Для этого нам нужен красный обязательно лук. Отрезаем у лука жопку, или это жопка. Убираем кожуру. Теперь нарезаем квадратиками. Вот теперь нам нужен сахар. Обязательно лук ставим с левой стороны, сахар с правой. И выкладываем все это в кисушку слоями. Сначала лук немножко притрамбовываем, затем идет у нас сахар. Такой сироп оказывает антибактериальное действие, выводит моркроту, помогает отхаркиваться, выводит токсины, снижает воспаление слизистой и убивает бактерии. Короче, этот лук даст классный сироп, который поможет избавиться от мокрого, от сухого кашля и даже от кашля курильщика. Наш лук начал давать уже сок. Смотрите, какой сок классный. Держи, сынок. Спасибо, пап. Да на здоровье, сынок.